Предположительно, вот эту аномалию видели в последний раз, перед тем, как пересохло Аральское море. Только подумайте, после этого за короткий период высохло целое море, оставив от себя не менее загадочный след. Самое удивительное, что дно его было рыхлым, будто по нему прошлось нечто. Точные параллельные линии не могла образовать природа. И вот именно так это все выглядело со спутника. Такое чувство, будто в воду что-то спустило вглубь земли. Потому что нет каких-либо причин для того, чтобы вода так быстро отступала в никуда. И многие считают, что это была именно воронка, которая ее засосала. Но самое интересное то, что нашли на самом дне. Помимо рыхлой тины, там был и неровный рельеф из небольших скал. А среди них были загадочные древнейшие рукоделия. Никто не мог предположить, почему море высохло, а на его дне утаивалось все это, пока они не стали копать дальше. Если интересно подробнее о том, что там было обнаружено, рассказал во втором канале. Ссылка в профиле.